точило для сверла другой марки Монолит. Гарантийный дом для инструкции в комплекте Круг дополнительный вот план плану на КД. уже на, на самой машинке. а и дай дополнительно в комплекте. И был подарок. Тут тоже не 150 ватт, Кнопочка включения и сама настройка для уже подтаганной сверху. Сейчас ее включим. Вот так и наблюдаем. Просто доволі. Тишина роботи робить дуже тихенько. регулируется высота. И мы проделаем всякие сверлышки у нас. Пятерочка на самом цьому Тоже есть прописано для этого сверла. То есть вот у нас уже 6, 5, 5 и 3 и 5. Пишли. Перегулировали. Вверх вниз мы выставляем. Сидеть, наверное, надо. Да, ну, трофе близко было. Mm -hmm. Заточил в одну сторону. И заточил её в другую сторону станок довольно быстрый, удобный. Второго марта монолит Харьков, моделька TMS 1 модель 150 Станок для сверла.